Сто процентов поддержки фармацевтов. Дорогой мой друг, давай разом пойдем и переможем. Если мы будем разом, мы их сделаем. Услышь меня. Я хочу Виталия Кличко услышать. А, Арсений Петрович, объединив наши усилия. Для получения, еще раз хочу повторить, нам нужно большинство в Верховном Совете. Как минимум 51%. Илибо ситуация в Украине заморозится на том же, самом ситуации, в том же самом положении, в котором мы находимся сегодня. В парламенте существует оппозиция. Но голосов, к большому сожалению, недостаточно для проведения голосов, недостаточно для защиты результата. И мы видим сегодня, что большинство в парламенте работает только лишь на руку банковой. Это может повториться, и я уверен, что мы должны объединить наши результаты, защитить наши результаты совместно, 32 тысячи участков. У нас не хватает наблюдателей. Мы должны объединить наши усилия в этом направлении. Мы должны объединить наши усилия по выдвижению мажоритарных кандидатов, чтобы не произошла история, и мы не наступили на те же самые грабли, на которые наступали и в Обухове, и в Киеве на прошлых выборах. Я уверен в этом. И наша задача не только лишь в объединении, наша задача демократическом объединении и получении большинства в парламенте. Это... Я надеюсь, вы меня тоже слышите, Арсений Петрович. Господин Лукьянов, вы посидите, вы только что пришли, да, приспособьтесь к атмосфере, почувствуйте людей, подумайте. Это помогает, когда думаешь. Николай Катеринчук. Я вот слушаю людей, которых я уважаю в политике, и ведомых людей. Але все ж таки мені здається, що треба от перепинити ці скажімо, розмови, тому що краще їх провести їх в кімнаті за столом переговору не публічно. Це додасть впевненості в тому, що робить опозиція. Це по перше. А по-друге, мені здається, що буде ще, буде, ще час, буде ще час пояснити свою позицію. Поки ще на сьогоднішній день треба всім усвідомлювати, що є таке слово диктатура. Якщо б це була політична конкуренція в кращих традиціях, вибачте, президента Ющенка, коли опозиція два з половиною місяці блокувала трибуну, потім отримала, не дивлячись на, скажімо, звинувачення про адміністративний ресурс, скільки ви 37% сім відсотків отримали. Да? Зайняли перше місце на парламентських виборах. Ви мені скажіть, от просто чи хтось думає, що необ'єднана опозиція може отримати більше 30% відсотків на цих виборах, стати першою. Зараз соціологія показує, що так. А коли включать адміністративний ресурс, у нас немає сьогодні, крім довіри людей, можливості захистити результат виловлення. Немає. Суди там, міліція там, мішки, які з бюлетенями через три дні перетворюються в газети, їх спалять про нове законодавство. І все. Доводь, доводь потім проводу, що народ обрав інших. Тому мені здається, що сьогодні треба припинити брейк. Я вже таким боксерським кажу: брейк. От закінчили цю розмову, один одного поважаємо. Далі ще є час до виборів всім знайти своє місце, як він піде на вибори. От, Віталій Кличко, не согласен, категорически, я розумію. Я ни в коем случае не собираюсь комментировать это внутреннее дело объединение фронта Змины Батьківщины. Я э, только могу поддержать это объединение, если оно принято на решение э, на уровне руководства партии. Единственное, что я не согласен с Николаем Катеринчуком, который говорит, что нам необходимо в комнате собраться и решить. Я еще раз хочу подчеркнуть. Это наша самая большая ошибка наших политиков, которые кулуарные договоренности, которые происходят в комнатах. Мы должны делать политику публичной. И только лишь в этом случае публично мы сможем выходить людям и протягивать руку. А кулуарные договоренности должны уйти в прошлое. Кабинетные договоренности, когда за людей решают. Мы должны открыто делать открытую политику и открыто Абратися друг другу цивілізовано, як в настоящих європейських странах, а не в кані закритих конатах, віталіс там, де нормальна цивілізована країна є європейська демократія. У нас сьогодні немає сьогодні. ви сперечаєтесь між собою з Яценюком, і ви втрачаєте. От про що я кажу, ані жаргументують, чому вони аргументують? Це ж інтересно по друге. -друге Саме важливе дорогі друзі, дивіться, якщо ми зараз будемо керуватися партіями. Вузькопартійними інтересами, гетьманством. Так ми забуваємо за саме основне. Навіщо ми пішли у політику? Ми забуваємо за Україну і за українців. Це завдання політика. Думаєте не про власну партію? Партій ще буде багато. Думати не про власний мандат, а думати про те, яким чином змінити життя тих мільйонів людей, які за тебе голосують, тих мільйонів людей, які очікують від тебе змін. Оце наше політичне завдання. І тому ми відсунули партійні я, речі я, назад. Не и це не сегодня не важно. Важно Важливо да. сегодня майбутні країни. Подождите. Вы знаете, чем подкупает Виталий Кличко? Честностью, искренностью. И почему э, вот не такой искренний э, Арсений Петрович? Он, он лукавит, он хитрит, он недоговаривает. Там все честно и искренне сказано. А теперь самое главное. Предел цинизма. Подождите, вот смотрите, подождите, подождите. Подождите, подождите. Предел... подождите. А я назову. Вы сказали А, скажите Б. Да, он б. лукавит. Как Пожалуйста. Он Где? Сегодня было сказано, что когда в зале ставился вопрос об ответственности генерального прокурора. Там был, же, там был, Один человек только с большинства проголосовал за то, чтобы включить в повестку дня отставку прокурора. Ни один из меньшинства не проголосовал за отставку генерального прокурора. Ни один человек. Это предел цинизма. Теперь второй предел цинизма. Смотрите, что делается. Они прекрасно понимают, что Виталий Кличко, процентов 15 возьмет на выборах, если сам пойдет, оторвет у них электорат. Что они делают? Но это уже предел цинизма. Ведь Кличко это легенда наша, это бренд Украины. Владимир они Фисенко. бросают его под, пост. Я, я, я... они бросают, и, я сразу... они бросают его на выборы Киев, Киевского мэра для того, чтобы Подождите. он там проиграл. А когда когда я, проиграет я, на я, на, я на я выборах мэра, на викале, я смотрю... дальше пойдет как пораженец на выборы на выборы Верховный Совет и он не получит Голоса, бойтесь, и голоса останутся бойтесь в на найцев, которые это вам дары на, приносят. Бойтесь Чечетова, который защищает оппозицию. Как замахнуться на Вот, блин, подождите, подождите. Я не подожди. знаю, да.